Телефона все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве, и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на дороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай.